Влад сидел за небольшим столиком у окна, старательно размешивая ложкой остывший суп. День выдался тяжелым. Бесконечная дорога, пробки, нервные звонки начальства, внезапная поломка машины — все это выжило из него последние силы. Он заехал в придорожное кафе лишь за тем, чтобы немного прийти в себя и продолжить путь. На улице сгущались сумерки, туман стелился по асфальту, приглушая звуки и делая мир каким-то вязким, почти нереальным. Посетителей в кафе было мало: дальнобойщик, полусонно жующий котлету, пара подростков, уткнувшихся в телефоны, да пожилая женщина за стойкой, что-то сосредоточенно пишущая в толстую тетрадь. Влад непроизвольно слушал, как тихо потрескивает радиоприемник, зависший на старой песне. От этого звука было даже уютно, хоть что-то неизменное в мире, который вечно спешит и меняется. Он вздохнул и поднес ложку ко рту, но едва успел попробовать первое. Рядом вдруг раздалось тихое, почти шепотом произнесенное, но отчетливое: «Дяденька, вы будете доедать?» Слова прозвучали настолько неожиданно, что Влад чуть не выронил ложку. Он медленно повернул голову и увидел маленькую девочку лет 6-7. Она стояла рядом с его столом, будто выросла из пола, и смотрела на него огромными, темными, голодными глазами. На ней была тонкая, поношенная куртка цвета выцветшего джинса, а рукава были закатаны так, чтобы не волочились по земле, и явно куртка не от ее роста. Волосы торчали в разные стороны, будто их пытались расчесывать наспех или вовсе давно оставили эту затею. Но больше всего поражали ее глаза, большие, глубокие, не по-детски серьезные и отчаянные. Влад почувствовал, как внутри что-то болезненно дрогнуло. «Что?» — тихо переспросил он, будто надеясь, что ослышался. «Вы будете доедать», — повторила девочка. И взгляд на тарелку был такой голодный, что резал сердце. Ему вдруг стало стыдно за то, что минуту назад жаловался на собственную усталость. Он опустил ложку и мягко подтолкнул тарелку к ней. «Нет, не буду». «Ешь». Девочка осторожно, будто боялась, что ее сейчас одернут, придвинула тарелку ближе. Она сначала посмотрела на Влада, словно получала последнее подтверждение, что можно, а после жадно зачерпнула первую ложку. Ела она быстро, почти не разжимая губ, но с такой благодарностью и облегчением, что у Влада защемило в груди. «Тише, тише», — протянул он, — «не спеши. Никто не заберет». Девочка кивнула, но продолжала есть, словно каждая секунда могла отобрать у нее эту возможность. «Девочка, что случилось? Где твои родители?» Тихо спросил он. Она никак не отреагировала, будто не слышала его. Или сделала вид, что не слышит. Влад заметил, что ладони у нее дрожат. Он поднял руку, привлекая внимание официантки. «Принесите, пожалуйста, еще одну порцию супа. И чай. Детский, сладкий». Официантка посмотрела на девочку и только вздохнула. Видимо, видела ее не впервые. «Сейчас», — сказала она коротко и ушла. «Как тебя зовут?» Попытался вновь Влад. Девочка пожала плечами. «Ты не знаешь. Или не хочешь говорить?» Опять плечи. Влад не настаивал. У каждого есть свои причины молчать. Ему и самому иной раз хотелось молчать неделю, чтобы никто не спрашивал, никто не лез. «Ты давно ела?» — спросил он. На этот вопрос девочка подняла глаза и чуть-чуть, едва заметно, кивнула. «Давно». Слишком расплывчатое слово, чтобы было спокойно от его значения. Когда принесли новую тарелку, она замерла, будто не веря, что это и правда для нее. Влад подвинул посуду ближе и улыбнулся. «Это тебе. Ешь, сколько хочешь». Она кивнула, уже менее настороженно, и принялась за вторую порцию, чуть медленнее, но все так же сосредоточенно, будто это было самое важное дело на свете. Влад смотрел на нее и думал о странной несправедливости мира. Каким-то детям родители покупают сладости каждое утро, возят в кружки в кино. А кому-то, вот так, приходится просить доесть чужие остатки. «Ты здесь одна?» — тихо продолжил он. Девочка снова пожала плечами, но на этот раз взгляд ее метнулся к двери.
Вынужденная привычка смотреть туда, на кого-то. Бояться кого-то. Влад почувствовал, как по его спине пробежал холод. «Хочешь, я позвоню в полицию?» Осторожно спросил он. Девочка резко мотнула головой, так быстро и яростно, что волосы взлетели. «Нет», — уточнил Влад. Она снова покачала головой, теперь почти испуганно, и отодвинула тарелку, хотя явно не наелась. «Хорошо, хорошо», — он поднял руки, показывая, что не будет. «Не буду звонить». Постепенно девочка снова придвинула тарелку и продолжила есть, но теперь каждый ее взгляд был настороженным, будто она ждала, что кто-то может появиться из любого угла. «А где ты будешь спать?» — спросил Влад позже, когда она уже доедала чайную ложку меда из кружки. Она отвела взгляд. Тень на лице стала тяжелой. И это было ответом. «Понятно», — тихо проговорил он. Влад отодвинул счет, достал кошелек. Внутри зашевелилось чувство ответственности, внезапное, но твердое. Он не мог просто встать и уйти, оставив ее здесь. Когда они вышли на улицу, девочка сама взяла его за руку. Не робко, крепко. Как хватаются за спасательный круг. Влад удивился, но не отдернул. Сумерки уже опустились, машины проносились редкими потоками. Девочка шла тихо, осторожно, и каждый ее шаг будто говорил «не отпускай». Он остановился. «Ты хочешь пойти со мной?» Она снова кивнула. Быстро. Почти отчаянно. Влад глубоко вдохнул. Он совершенно не понимал, что делает, куда ведет ее, что будет дальше. Но внутри что-то подсказывало, сейчас главное не оставлять. «Ладно. Пойдем. Разберемся». Девочка кивнула еще раз и крепче сжала его пальцы. Так они и пошли, двое случайных людей, которых свела голодная просьба. И Влад понятия не имел, что это был всего лишь первый шаг к тому, что перевернет его жизнь. Добравшись до своей квартиры, Влад чувствовал себя так, будто нес на плечах груз, который невозможно было сбросить. Девочка шагала рядом тихо, бесшумно, словно тень. Ни разу не пожаловалась, не устала, не попросила остановиться. Только все так же крепко держала его за руку, и эта маленькая ладошка была холодной, словно она только что вышла из промозглого подвала, а не из теплого кафе. Влад открыл дверь и пропустил ее внутрь. Девочка остановилась на пороге, будто боялась наступить на чистый пол. «Заходи», — мягко сказал он. «Все нормально». Она медленно переступила порог. Взгляд у нее бегал по комнате, осторожный, цепкий. Она не рассматривала, она проверяла. Опасность. Выходы. Углы, где можно спрятаться. Влад заметил это мгновенно и почувствовал, как что-то холодное кольнуло под ребрами. Так не ведут себя обычные дети. Так ведут себя те, кому приходилось быть настороже слишком часто и слишком рано. «Можешь разуться», — предложил он. «Вот тапочки, маленькие, мои, но подойдут». Она кивнула и медленно сняла ботинки. Тапочки действительно оказались ей великоваты, но девочка даже не посмотрела на них, просто молча надела и стояла, будто ждала команды. «Ты хочешь воды? Или поесть еще?» — спросил Влад. Она покачала головой. Еда была. А вот что ей было нужно, он понятия не имел. Он прошел на кухню, включил чайник и специально загремел чашками, чтобы дать ей время освоиться. Минуты через 2 обернулся, девочка все еще стояла точно в той же позе, как фигурка из гипса. «Не бойся», — сказал он, вернувшись ближе. «Здесь никто тебя не тронет». Она подняла взгляд, и что-то болезненно искреннее блеснуло в ее глазах. Недоверие, смешанное с надеждой. «Можно», — начала она тихо, но тут же осеклась. «Что можно?» — мягко подбодрил он. «Можно, здесь, просто посидеть?» «Чуть-чуть?» «Конечно, можно. Сколько угодно». Она кивнула и прошла к дивану. Села на самый край, будто боялась испачкать.
сложила руки на коленях и уставилась в пол. Влад сел напротив, не слишком близко, чтобы не напугать, но и не слишком далеко. «Хочешь рассказать, что случилось?» Осторожно спросил он. Девочка пожала плечами. Но теперь жест был не закрытым, а растерянным, словно она сама не знала, с чего начать или можно ли что-то говорить. «Я тебя никуда не поведу», — тихо добавил Влад. «Никаких незнакомцев. Никаких дядей и тетей. Ты в безопасности. Если ты этого хочешь». Она слегка вздрогнула, но кивнула. Молчание повисло тяжелой паутиной. Но вдруг звонкий, уверенный, требовательный стук в дверь. Бах-бах-бах. Не просто стучали, вбивали. Девочка мгновенно побледнела. Лицо исказило страхом. Она вскочила и спряталась за спину Влада, цепляясь за его рубашку так, что костяшки пальцев побелели. «Это они», — прошептала она едва слышно, так, что Влад мог бы и не расслышать, если бы не стояла так близко. Он почувствовал, как у него внутри что-то рванулось, смесь ярости и тревоги. «Кто они?» — спросил он так же тихо. «Пожалуйста, не открывай, пожалуйста». Ее голос дрожал, будто она умоляла не о мелочи, а о жизни. Стук повторился, еще громче. Бах-бах-бах. Казалось, прямо в стену ударили кулаком. Влад сделал шаг к двери, чувствуя, как каждая клетка тела сопротивляется. Он не знал, кто за дверью. Не знал, чего хотят. Но знал одно: девочка вцепилась в него так, будто за дверью был сам кошмар. И он не мог ее предать. Он подошел ближе, но не открывал. Прислушался. За дверью было тихо, слишком тихо. «Владислав», — вдруг произнес мужской голос, низкий, уверенный, слишком спокойный. «Мы знаем, что ты дома». У Влада судорожно перехватило дыхание. Он не знаком никому, кто говорил бы таким тоном. Откуда они знают его имя? Девочка тянула его за рубашку, пытаясь увести подальше от двери. «Не открывай», — повторила она, теперь чуть громче, в голосе сталь, рожденная страхом. «Я не буду», — заверил он. Но голос за дверью будто слышал все. «Это не игра, Владислав», — снова произнес незнакомец. «Нам нужна только девочка. Открой дверь, и мы уйдем». «Без проблем». Влад почувствовал, как холодный пот стекает по спине. «Только девочка». Он обернулся. Она стояла прямо за ним, глаза широко раскрытые, губы дрожат. Она отрицательно качала головой, быстро, отчаянно. В этом движении было все: страх, ужас, мольба, сопротивление. «Вы ошиблись», — сказал Влад громко, стараясь, чтобы голос не дрогнул. «Здесь никого нет». Пауза. Напряженная, хищная. Потом тихий смех. Такой спокойный, что становилось хуже, чем от угроз. «Владислав. Мы ее видели. В кафе. Кровь застыла». «Как? Когда?» В кафе никого не было. Никто не смотрел. Никто не подходил. Девочка прижалась к его спине, будто хотела исчезнуть за ним. «Уйдите», — сказал Влад. «Я сейчас вызову полицию». На мгновение за дверью воцарилась тишина. Влад уже начал было думать, что это подействовало. А затем тяжелый удар. Бум. Дверь дрогнула в косяке. Девочка вскрикнула. «Полиция нам не помешает», — спокойно произнес голос. «Открывай». Влад мгновенно понял, это не просто люди. Это не сборщики долгов, не мошенники, не случайные прохожие. Эти знали, кто он. Знали, что девочка здесь. Знали даже, что она пряталась у него. Он повернулся к ней и присел на корточки, чтобы быть на одном уровне. «Послушай», — тихо сказал он, глядя ей в глаза. «Сейчас ты пойдешь вон в ту комнату». Он указал на спальню. «Закроешь дверь. И будешь тихо. Очень тихо». «Поняла».
Она покачала головой, слезы уже катились по щекам. «Я боюсь». «Я тоже боюсь», — честно сказал он. «Но я тебя не отдам. Ни при каких условиях». Девочка всхлипнула, но кивнула. Влад еще раз крепко сжал ее плечи, затем подтолкнул в сторону спальни. Она забежала внутрь, и через секунду щелкнул замок. Влад выдохнул, глубоко, резко, будто готовился нырнуть под воду. Он подошел к двери. Стук теперь стал размеренным, как будто за дверью стоял человек, уверенный в своем превосходстве. «Последний шанс, Владислав», — произнес голос. И в этот момент Влад понял две вещи. Первое, что эти люди не уйдут сами. Вторая, что он впервые в жизни готов драться насмерть за кого-то. Он взял тяжелую металлическую трубу от тренажера, стоявшего у стены. Подержал в руках, проверил вес. Сердце билось так громко, что он слышал его в ушах. «Вы ошиблись дверью», — холодно сказал он и встал напротив входа, готовясь к тому, что будет дальше. Ответом стал удар, от которого дверь чуть не сорвала с петель. И Влад понял, ночь только начинается. Но какого бы ужаса она ни принесла, девочку он не отдаст.